Feat с Major Lazer. Все возможно, хотя бы на одной из 9 планет ставить след. Как эта история случилась, почему ты согласился? Ну, это какая-то ультрамаркетинговая история. Это Туборг делал акцию с Major Lazer. Ну и как-то так получилось, что, не знаю, может, кто-то там из газа был задействован, может, нет, не знаю. Ну, типа, мне сказали, вот, ты должен поучаствовать. Я не хотел очень и отбивался до конца, потому что еще надо было в Штаты лететь. Я этого тоже не хотел. Отработал, можно сказать, просто. Единственное, я просто прогнул это по-своему где-то, что, чтобы сделать это не то, что было просто оригинал, знаешь, взять, а мы абсолютно переделали аранжировку там. Я ребят задействовал даже в этом. Оксимирон позже флексил тем, что ему предлагали 15 миллионов за похожую историю, и он отказался. Мгм. У тебя гонорар был какой-то сопоставимый или нет? 5. 5. Да. Старичку предлагали в 3 раза больше, уходит. Честно, меня это не задело. Я даже подумал, что это сказка немножко. Были какие-то, может, даже кривые в тот момент мысли, а может, мне не доплатили с нашей стороны, еще что-то. Потом я на это забил, если честно, и такой. Какая разница? Я все равно не хотел это делать. Я отдал песню, за которую получил 5 лямов за раз, и все. Типа, и она мне еще стреляла, типа, приносила мне деньги.